всему экипажу. Вошли в коридор сканирования. Размер объекта более 100 метров, шириной 15 метров. совершено проникновение в трюм корабля была сделана видеозапись судя по размерам корабля по, ее, по его форме характеру разрушений и основным деталям можно однозначно утверждать что это Татила, по вот, соответствию с данными которые есть об этом корабле и сохранившимся фото здесь мы видим заиленную пушку там где который установлен визуализирован по нашим данным на этом судне затонуло порядка двух тысяч человек. Что подтвердили сегодня и съемки водолазные, которые смогли найти останки. Сейчас, сейчас, сейчас. сейчас. Данными, которые мы сегодня получили, мы передадим эти данные русское географическое общество. Мы готовы поделиться этими данными с русскими, украинскими моряками. И мы готовы передать эти данные немецкой стороне спустя 70, спустя 70 лет после того, как это произошло.